Это 10 минут о важном. Я Екатерина Перова. По уголовному делу о массовой драке в Минеральных водах задержаны еще четверо подозреваемых. По данным Краевого следственного комитета, они вместе с многочисленной толпой ворвались в городскую больницу, где был зверски сбит Анатолий Ларионов. Кроме того, объявлены в розыск еще трое участников конфликта. Сколько всего на сегодня задержано подозреваемых и как идет расследование этого громкого дела, узнаем прямо сейчас. У нас в гостях Владимир Заикин, заместитель руководителя отдела по расследованию особо важных дел его управления Следственного комитета. Владимир Владимирович, добрый вечер. Вечер добрый. Владимир Владимирович, я бы хотела сначала в нашу беседу э, начать с информации, которая появилась вот буквально накануне в интернете, о том, что якобы э, Андраник Саканян, вот главный подозреваемый по делу о драке в больнице, он э, находится в СИЗО и вскрыл себе вены. Якобы сделал для того, чтобы оттянуть суд, ну и таким образом уйти от ответственности. Вот эту информацию вы можете подтвердить или опровергнуть? Я эту информацию опровергну, она абсолютно не соответствует. Действительности. Действительно, Андрей Ник Цаконян задержан. В отношении него избрана мера пресечения в виде заключения под стражу, ему предъявлено обвинение в совершении убийства, в совершении хулиганских действий. То, что он причинил какой-то вред своему здоровью, ну, это не соответствует действительности. На, на сегодня сколько человек уже арестовано, сколько задержано в отношении, скольких человек уже изб, избрана мера пресечения вот, под стражу? На сегодняшний день мера пресечения в виде заключения под стражу избрана 21 лицу. Ну, То буквально... есть 21 человек задержан. Да, да, да. 21 человек задержан, и судом уже принято решение об избрании меры пресечения в виде заключения под стражу. Сколько еще остается да. Да, в розыске? Буквально сейчас следственная группа продолжает работать и мы как бы задерживаем. Еще сейчас людей, которые тоже подозреваются в совершении данного ну, преступления. Как, какое общее число а, проходящих по делу а, подозреваемых? Как установлено следствием, значит, в больнице непосредственно участие вот в совершении преступления принимало участие 32 человека. Принимали участие 32 человека. А получается 21 человек задержан, еще 11 находятся в розыске. То есть они скрываются? А, нет, мы задержим еще 5 человек, 26 человек, в принципе, установлено. Вот. Это 21 человек, который задержан, которым избрана мера пресечения. И 5 человек, ну вот как я сказал, буквально сейчас следователи работают, проходят задержания, готовятся материалы. Суд. А остальных установить сложнее или какие-то личности проблемы? личности установлены но данные лица скрылись от следствия скрылись от правоохранительных органов вот как бы они наверное, таким путем желают избежать ответственности действительно вот некоторых из них и в частности вот армян акопян и армян Ахумян были задержаны в краснодарском крае то есть приходится даже в соседних регионах их вылавливать да, да, действительно, эти лица также скрывались от правоохранительных органов. И совместная работа следственного управления, совместная с оперативниками главного управления МВД России по краю удалось установить их местонахождение. Они были задержаны и помещены под стражу. Если кому-то удастся куда-то еще дальше скрыться, вот в этом случае будет ли какая-то проблема по их задержанию? Ну, я не знаю, используют как бы это время и, может быть, даже скроются за границу. М ну, информация о том, что кто-то в настоящее время скрылся за границей, пока нет. Вот. Но законом, процедурой, порядок розыска и задержания лиц, в том числе и скрывшихся за пределами Российской Федерации, она предусмотрена, и будут приняты все меры для их задержания за границей и экстрадиции, выдачи в Российскую Федерацию для осуществления уголовного преследования. То есть даже так. Самое главное, люди хоть признают свою вину, вот те, кто нападал. На пострадавших а, ну, на данном этапе нет что говорят как бы, а, все что угодно как бы это сторона защиты их позиция ну например шел просто случайно а, там оказался или что шел все мимо? попали да абсолютно вот по различным поводам проходил мимо пришел к родственникам обратился в медицинское учреждение мне вот интересно все-таки на протяжении всего этого момента пока идет расследование я задаюсь одним вопросом вот что такое было сказано я не знаю как Кем конкретно, что привело конфликт вообще дошел до такого э, итога? Вы можете вот как следователь, который непосредственно заним, занимается, я понимаю, что э, большую часть там нельзя в, в интересах следствия э, рассказать, но тем не менее э, дело в том, что и придают этому конфликту и национальный окрас. Были ли оскорбления на национальной почве? Что это за были оскорбления, которые привели к такому исходу? Следствие ну, как, как это сейчас принято говорить, не располагает сведениями о том, что, э, как бы, ну... Кто что сказал? Э, да, что вот искра, из которой разгорелось это пламя, являлся именно вот какие-то межнациональные конфликты. Нет, этого не было. Э, в данном случае... То есть это на почве, Да, на почве употребления крепких экспертных напитков возникла ссора, и которая переросла в драку, ну и вот соответственно с дальнейшим выяснением отношений уже в больнице, кто прав, кто виноват, кто больше был обижен. То есть вот оскорбления дошли до того, что уже пошли э, кулаки, да, в ход. Я правильно mm. понимаю? То есть настолько были. Э, я, наверное, даже скажу, что вот употребление алкоголя уже дошло до того, что это все сразу привело вот к применению кулаков, к применению физической силы. Еще бытует мнение о том, что участники этого конфликта люди определенные занимающие как говорится, определенное место в криминальных кругах. И якобы они долгое время держали в страхе жителей минераловодского района. Вы можете что-то вообще сказать об этих личностях, которые задержаны на сегодня. Ну, в отношении некоторых людей действительно имеются сведения, что они Это обладают, ну, обладают определенным авторитетом, можно сказать, я не знаю, в криминальном мире. Да? Но ну, эти сведения, они все как бы сейчас проверяются, при наличии как бы необходимости будет уже дана соответствующая оценка этому всему. Ну, да, вы согласны вообще со сравнением, вот, Кущевка, говорят, да, по отношению этого конфликта, сравнивают ситуацию с Кущевкой и Краснодарской? Ну вот, наверное, по дерзости, да, по жестокости, по вот тому активному поведению, как это все происходило в медицинском учреждении, да, куда, в принципе, ну, я не знаю, люди ходят поправлять здоровье, как все это было совершено, каким количеством лиц. То, ну, возможно, может быть, и можно это сравнить вот с пущевскими событиями. Именно вот в этом плане. Yeah. Некоторые, наоборот, говорят о том, что э, данному конфликту, э, э, что ли чрезмерное, в общем-то, внимание уделяется, да, поскольку тут уже краевая власть, да, и, в общем-то, власти сверху уделили внимание. Из-за этого якобы следственные органы сейчас, так мягко говоря, ну, будем так вот говорить народным языком, зачесались. А вот если бы не было бы такого отношения со стороны власти и все это, то это, как говорится, ну, если и расследовалось, то это было бы вяло текущее и прочее. Вы знаете, наверное, вот каждое преступление, оно вскрывает, ну, может быть, какие-то недостатки в организации управления, в организации, может быть, той же власти, в организации деятельности правоохранительных органов. Ну, данное преступление, на мой взгляд, в Минводах, как бы, это и показало. Вот, все это ранее совершенные или, там, совершаемые преступления, они, как бы, нивелировались, что ли, и вот... А вот, вот со стороны именно Следственного комитета, я имею в виду, со стороны вот вашего органа. А, то есть вы хотите сказать, что такое внимание к любой драке всегда со стороны да. Следственного комитета? По каждому уголовному делу, я вас уверяю, следователями, по крайней мере, Следственного управления, Следственного комитета России принимаются все меры к установлению всех обстоятельств, как совершенного преступления, также обстоятельств, которые могли способствовать или которые привели вот, к каким-то негативным последствиям. Дело, безусловно, будет доведено до конца. По уголовному делу будет дана оценка действиям каждого лица с учетом степени его вины, степени его участия во всех этих событиях. Вот. Ну а суд уже в последующем даст оценку и скажет, преступники эти лица или не преступники. Будут приняты все меры, чтобы в кратчайшие сроки как бы установить все обстоятельства совершенного преступления и предать уже вот виновных лиц в суду. Спасибо большое, что пришли, ответили на наши вопросы. Спасибо. Я напомню, что у нас в гостях был заместитель руководителя отдела проследования особо важных дел Краевого управления Следственного комитета Владимир Заикин. Увидимся в следующий вторник. Всего доброго.